день, и ветер мир пронзает, пятном свинцовым тучи расползлись. На них Иосиф снова взгляд бросает, не зная, где от холода спастись. Тяжел и долог путь до Вифлеема, и побледнел Марии юный лик. Но дева кротко на него смотрела, бездонной глубиной очей своих. Он, наконец, нашел вдали пещеру, где пастухи в ненастье грели скот. Обрадовавшись этому безмерно, он деву ввел в холодный грязный грунт. От маленькой лучины свет полился в вертеп средь убожества и тьмы. Младенец Божий ночью появился, чтоб люди мира были спасены. Его Мария сразу спеленала и в ясли положила здесь его. И места, и тепла им было мало, но мать не замечала ничего. Она от счастья изнутри светилась, глядя на сына с нежностью, и вновь в груди ее так быстро сердце билось, являя миру вечную любовь. Хоть не было для малыша одежды, кроватки и игрушек, ничего, но он явился лучиком надежды для мира человечества всего. Ему здесь ясли колыбелью стали, была одна простая пелена. Его пучки соломы согревали в часы его младенческого сна. Пришел он в мир в укрытии этом темном, в убогом, бедном стойле для скота, чтоб показать, что так в обличье скромном явилась в мир святая доброта, чтобы уменьшить на земле пороки и на себя людские взять грехи. А Вифлеем объят был сном глубоким, не спали только в поле пастухи, что были так добры и благородны, а души словно небеса чисты, и были их дела благоугодны, богоугодны, а их сердца открыты и просты. Вдруг появился ангел перед ними, он радость им внезапно возвестил. И с ангелами в небесах другими он Бога в песнях светлых восхвалил. И крылья их загадочно искрились, и веяла теплом их красота. Пропели, и в пучине света скрылись, и снова воцарилась темнота. «Скорее, Вифлеем!» — кричали люди, и бесконечен был восторг в груди. Они узнали о великом чуде и верили, что счастье впереди. Повел их голос безграничной веры, и не боялись люди ничего. И вот, войдя в знакомую пещеру, в яслях они увидели его. К нему они приблизились с почтением, и от волнения, перестав дышать, смотрели все они с благоговением на светлый лик святого малыша. Мария и Иосиф удивились, что пастухи в пещеру к ним пришли. Ведь так внезапно гости появились, как все узнали, как же их нашли? Им пастухи о чуде рассказали, об ангеле в холодных небесах. Потом еще немного постояли у Божьего младенца, что в яслях лежал смиренно и смотрел в их лица, как будто их благословляя тем. И словно солнце вниз могло спуститься, так стало вдруг тепло на сердце всем. Ушли они, в молитвах славя Бога, храня в душе божественный завет. И в жизни их чудес так было много, и грел всегда их глаз младенца свет. Аминь.